Сын Трампа допустил, что США могут выйти из мирного процесса по Украине. Какие еще заявления он озвучил в Дохе и стоит ли к ним серьезно относиться? Сам президент Трамп, как пишет издание «Политика», сформировал вокруг себя маленькую группу советников, которая фактически решает все ключевые вопросы. Кто эти люди? В Кремле приветствуют новую стратегию национальной безопасности президента США и хвалят Трампа за мудрые решения. Что так понравилось Путину? X против ЕС. Война Илона Маска с Еврокомиссией продолжается. Министр иностранных дел Венгрии Петр Сиярто объявил о намерении в суде сражаться за российский газ. В Варшаве представили уникальное оружие, способное сбивать беспилотники на минимальной дистанции. Певица Кэти Перри и бывший премьер-министр Канады Джастин Трюдо впервые официально подтвердили свои отношения. Один день. События, которые меняют мир. Подписывайтесь на наш канал. Президент США Дональд Трамп перед началом церемонии вручения наград Кеннеди-центра прокомментировал ход переговоров по мирному плану для Украины и России. Каков ваш следующий шаг в переговорах Россия-Украина после прошлой недели? Мы разговаривали с президентом Путиным. И мы разговаривали с украинскими лидерами, включая Зеленского, президента Зеленского. И я должен сказать, что я немного разочарован тем, что президент Зеленский еще не прочитал предложение. По состоянию на несколько часов назад нет, его люди в восторге. Но оно у него есть. Россия согласна. Россия, думаю, предпочла бы получить всю страну, если так подумать. Но Россия, я считаю, согласна. Но я не уверен, что Зеленский согласен. Его люди в восторге. Но он не прочитал. Так что когда-нибудь объяснишь мне это, Джефф? У меня нет объяснения, сэр. Каков следующий шаг в этом процессе, господин президент? Спасибо большое. Отличная работа. Передавай привет. Владимир Зеленский, в свою очередь, рассказал в вечернем обращении, что его разговор со спецпосланником президента США Уиткофом был сложным, но конструктивным. Президент Украины заявил, что работа над согласованием мирного плана продолжится сегодня в Лондоне, куда прибудут также лидеры Германии и Франции. В Лондон также летят члены украинской делегации Умейров и Гнатов, которые были в США и вели переговоры с американцами. Вчера мы разговаривали со Стивеном Виткофом и Джаредом Кушнером. Благодарю их за готовность к круглосуточной совместной работе. Американские представители знают основные позиции Украины. Разговор был конструктивным, хотя и непростым. Мы продолжаем работать. Некоторые вопросы можно обсудить только лично. Умеров и Гнатов будут докладывать мне, а я также поговорю с европейскими лидерами. У нас запланированы встречи как в Лондоне, так и в Брюсселе. Дональд Трамп-младший заявил, что американская общественность больше не хочет выписывать чеки на поддержку Киева в войне против России и допустил, что его отец может отказаться от процесса мирного урегулирования, потому что война в Украине не является приоритетом для американцев. Все эти заявления прозвучали на форуме в Катаре, где сын президента США представлял свой инвестиционный проект. Мы хотим мира, хотим остановить смерть. А каков был план Европы, которая находится у границы Украины, и для которой ставка куда выше, если эскалация произойдет? Они говорят, наш план — победить экономически. Когда их прижали вопросом, как вы собираетесь это сделать? Мы просто будем ждать, пока Россия обанкротится. Это не план, это не идея. Америка десятилетиями задавала прецедент, что она просто выписывает чек. Но если воли народа нет, людям нужно взять на себя ответственность, всем нужно вносить свою долю. И это касается того, что происходит здесь, на Ближнем Востоке. Если мы сделаем это вместе, мы сможем прийти к решению. Но если мы снова вернемся к старому подходу, что Америка так — это просто большой идиот с чековой книжкой, это не сработает. Администрация президента США Дональда Трампа сформировала чрезвычайно маленькую группу советников, которая фактически решает ключевые внешнеполитические вопросы – от войны в Украине до возможного удара по Венесуэле. Об этом пишет «Политика» со ссылкой на источники в Белом доме. В необычно небольшую группу входят давний друг Трампа по недвижимости Стив Уиткоф, госсекретарь Марко Рубио, вице-президент Джей Ди Венс, министр обороны Пит Хексет и глава аппарата президента Сьюзи Уайлз. По словам официального представителя Белого дома, Трамп созывает этот тесный круг по прихоти, встречи происходят по мере необходимости, а решения принимаются быстро. Чиновник добавил, что все зависит только от президента, какой директор что будет делать. И иерархии практически нет, за исключением Трампа наверху, и нет ограничений на доступ к президенту.
Далее издание сообщает, что 28 пунктов мирного плана между Россией и Украиной разработали Уитков и помощник Путина Кирилл Дмитриев. Кушнер консультировал, Рубио и Венс информировали Конгресс. Когда Киев отверг план, в Белом доме просто пожали плечами. При этом Совет нацбезопасности фактически распущен. Сотни сотрудников уволены, комитеты ликвидированы, коммуникации слились с пресс-службой. Жалуются и европейские дипломаты. Без прямого канала в Белый дом невозможно донести свою позицию. Но Трамп доверяет только своим, друзьям и семье. В Кремле приветствовали новую стратегию национальной безопасности президента США Дональда Трампа и заявили, что она в значительной степени соответствует собственным представлениям России. Это редкий случай, когда Москва так высоко оценила подобный документ своего бывшего противника в холодной войне. В документе видение Трампа глобальных процессов описывается как гибкий реализм и утверждается, что США следует возродить доктрину Монро XIX века, которая объявляла западное полушарие зоной влияния Вашингтона. В документе также предупреждается, что Европе грозит цивилизационное стирание и что Вашингтон стремится восстановить стратегическую стабильность с Россией. Нынешняя администрация коренным образом отличается от предыдущих. И, конечно, сейчас президент Трамп силен с точки зрения внутриполитических позиций. И это дает ему возможность корректировать в соответствии со своим видением концепцию. Те корректировки, которые мы видим, я бы сказал, они соответствуют во многом и нашему видению. И, наверное, можно надеяться на то, что это может быть таким скромным залогом того, что удастся конструктивно продолжить совместную работу над поисками мирного урегулирования по Украине как минимум. Соцсеть X заблокировала рекламный аккаунт Еврокомиссии после того, как Брюссель оштрафовал платформу на 120 миллионов евро за нарушение норм прозрачности. Теперь представители Еврокомиссии не могут управлять своими объявлениями или отслеживать их эффективность. Глава пиар-направления X Никита Бир заявил, что Еврокомиссия пыталась увеличить охват своего поста о штрафе, используя уязвимость рекламного инструмента и вводя пользователей в заблуждение надписями, что размещенная ссылка – это видео. Напомним, что Еврокомиссия оштрафовала соцсеть X за несоблюдение политики Европейского Союза. Там заявили, что соцсеть не предоставляет данные исследователям и обладает непрозрачной рекламной системой. После этого владелец соцсети X Илон Маск предложил упразднить Евросоюз и вернуть странам суверенитет. А госсекретарь США Марко Рубио расценил действия ЕС как атаку иностранных правительств на все американские платформы и на американский народ. Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху заявил, что в конце месяца встретится с президентом США Дональдом Трампом для обсуждения второго этапа американского плана по Газе. Об этом он сообщил во время совместной пресс-конференции с канцлером Германии Фридрихом Мерцем в Иерусалиме. По словам Нетаньяху, на встрече будут обсуждаться возможные пути к миру и прекращению правления Хамас в анклаве. В ходе пресс-конференции Нетаньяху и Мерц подчеркнули, что Хамас не может сохранять контроль над Газой. В этом стороны были едины. Но далее Мерц заявил, что Германия не намерена признавать палестинскую государственность на раннем этапе, но все же видит такое решение по итогам переговоров. После чего слово взял Нетаньяху и заявил, что у него на этот счет иная точка зрения. Прежде всего, мы продолжим наши дипломатические усилия по достижению мира. Одно несомненно. Хамас не может играть никакой роли в Газе. Хамас больше не должен представлять угрозу Израилю. Мы не должны действовать недальновидно или мыслить краткосрочно. После травмы войны, которую пережили как израильтяне, так и палестинцы, мы должны заложить основы нового порядка в регионе. Нового порядка, при котором израильтяне, палестинцы и арабские соседи смогут жить в прочном мире, свободе, безопасности и достоинстве. Что касается вопроса о двух государствах, то теперь у нас, очевидно, другая точка зрения, поскольку цель палестинского государства — уничтожить единственное еврейское государство. У них уже было государство в Газе, де-факто государство, и оно было использовано для попытки уничтожить единственное еврейское государство. Мы считаем, что существует путь к достижению более широкого мира с арабскими государствами, а также путь к установлению жизнеспособного мира с нашими палестинскими соседями. Но мы не собираемся создавать государство, которое будет стремиться к нашему уничтожению прямо у нас на пороге. Министр иностранных дел Венгрии Петер Сиярто объявил о намерении вместе со Словакией оспорить в Европейском суде новый план ЕС REPowerEU.
По его словам, запрет на импорт российской нефти и газа поставит под угрозу энергетическую безопасность Венгрии и Словакии и приведет к резкому росту цен. Это произойдет после того, как план будет утвержден на следующей неделе, заявил глава МИД Венгрии Петер Сиярто. По его словам, страны также потребуют приостановить действие документа на время разбирательства. Как только план REPower будет принят на следующей неделе, вместе со Словакией мы подадим запрос об аннулировании в Европейский суд юстиции и попросим приостановить действие регламента на время судебного разбирательства. Мы делаем этот шаг, потому что запрет на импорт российской нефти и газа сделает невозможным обеспечение надежных поставок энергии в Венгрии и Словакии и приведет к резкому росту цен. Этот регламент также является масштабным юридическим мошенничеством, поскольку это явно мера санкций, требующая единогласного одобрения. Он противоречит договорам ЕС, которые устанавливают, что энергетическая политика является национальной компетенцией и противоречит даже собственной оценке Европейской комиссии. Если вы цените нашу работу, становитесь спонсором «Одного дня». Мы являемся независимым каналом, и для нас очень важна ваша поддержка. Подпишитесь на «Один день» и становитесь его спонсором. Ваша поддержка помогает нам оставаться независимыми. Согласно данным экзит-полов, победителем выборов нового генерального мэра Бухареста стал Чиприан Чуку. По предварительным данным, он набирает 32,7% голосов. Кандидат, поддерживаемый правоцентристской национал-либеральной партией, опередил более чем на 6% Даниэла Беллуце, которого поддерживала социал-демократическая партия. Чиприан Чуку устроил кампанию на обещаниях навести порядок в управлении столицей и ускорить модернизацию городской инфраструктуры. Его победа стала серьезным политическим успехом правоцентристских сил и может изменить баланс влияния в румынской столице. Министерство иностранных дел Ирана объявило, что в ближайшие дни на родину вернутся 55 иранцев, депортированных из США. Это уже вторая подобная группа, высланная в рамках ужесточенной иммиграционной политики администрации президента Дональда Трампа. В Тегеране заявили, что за последний год российские действия в отношении иностранцев, особенно граждан Ирана, усилились, и все больше людей сталкиваются с преследованиями по различным обвинениям. В сентябре США сообщили, что определили около 400 иранцев, подлежащих депортации, а первый рейс со 120 депортированными уже прибыл в Тегеран через Доху. Несмотря на напряженность вокруг иранской ядерной программы, нынешние передачи депортированных стали редким примером координации между двумя странами. Второй возврат граждан Ирана должен состояться в течение недели. Нам известно, что, подвергшись значительному давлению со стороны соответствующих американских властей, эти лица обратились в наше управление по защите интересов в Вашингтоне и выразили желание вернуться на родину. Принципиально важно, что каждый иранец, где бы он ни находился, может вернуться в Иран в любое время. Наше управление по защите интересов оказало необходимую помощь, и в ближайшие дни примерно 50-55 этих граждан Ирана вернутся в Иран. Уникальные противодроновые турели, способные сбивать беспилотники на минимальной дистанции, представили в Варшаве. Эксперты оборонных технологий собрались в столице Польши, чтобы продемонстрировать последние решения в сфере борьбы с БПЛА. Это были как системы радиоэлектронной разведки, так и роботизированные автоматические установки. Но особое внимание участников привлекли компактные автономные турели, способные нейтрализовать дроны на близком расстоянии. Они были разработаны с учетом опыта войны в Украине, где массовое применение беспилотников стало одной из ключевых угроз. Разработчики подчеркивают, их целью было создание массового, недорогого и быстрого в развертывании средства защиты. FPV-дроны чрезвычайно опасные, поэтому мы подумали, что, возможно, сможем что-то сделать, используя наш опыт и вот наше решение. Чрезвычайно дешевая система кинетической защиты от дронов. Турель, автономная турель, стреляющая мелкими стальными шариками для нейтрализации дронов на расстоянии от 0 до 50 метров. Мы осознали, что война фундаментально изменилась. Это уже не Первая мировая. Это не стрельба танков по танкам. У нас принципиально новая реальность — война с использованием беспилотников. Мой опыт последних нескольких месяцев показывает, что мы движемся слишком медленно. Поэтому, если нужен результат, не следует просто ждать, когда правительство и Министерство обороны просто все исправят. Президент Бенина Патрис Талон заявил, что правительство и вооруженные силы предотвратили попытку переворота, предпринятую группой солдат в этой западноафриканской стране. Это заявление прозвучало примерно через 12 часов после того, как в нескольких районах Котону, крупнейшего города, раздались первые выстрелы, а солдаты выступили по государственному телевидению, заявив об отстранении Талона от власти.
Быстрая мобилизация сил, лояльных правительству, позволила помешать этим планам, заявил Талон в своем выступлении. Он также пригрозил, что все причастные к попытке переворота будут найдены и наказаны. Народ Бенина, мои дорогие соотечественники, я обращаюсь к вам сегодня вечером, потому что сегодня наша страна пережила чрезвычайно серьезные события. Действительно, небольшая группа солдат под предлогом ложных заявлений подняла мятеж с целью нападения на институты республики и дестабилизации нашей страны, бросив тем самым вызов демократическому строю. Я хотел бы воздать должное чувству долга нашей армии и ее командирам, которые сохранили республиканские взгляды и верность Родине. Вместе с ними мы выстояли, отвоевав позиции, пока не ликвидировали последние очаги сопротивления мятежников. Эта самоотверженность и мобилизация позволили нам победить этих авантюристов и избежать худшего для нашей страны. Это преступление не останется безнаказанным. Певица Кэти Перри и бывший премьер-министр Канады Джастин Трюдо впервые официально подтвердили свои отношения. Перри опубликовала в Инстаграме серию фотографий и видео с их совместной поездки в Японию, подтвердив тем самым, что они являются парой. Токио, гастроли и не только, подписала это видео 41-летняя певица. Ни Перри, ни Трюдо публично не комментировали свои отношения. Однако слухи об их романе курсируют уже несколько месяцев, так как в сети появилось множество совместных фотографий пары. Ранее Перри состояла в длительных отношениях с актером Орландо Блумом. Пара была неразлучна 10 лет, но этим летом объявила о разрыве. У Перри и Блума есть 5-летняя дочь. Джастин Трюдо долгие годы был женат на Софи Грегуар, однокласснице своего младшего брата. У пары 3 детей, и долгие годы их отношения казались идеальными. Но 2 года назад, после 18 лет брака, они объявили о расставании, отметив, что это взвешенное решение после периода перемен в их личной жизни. Оба подчеркивали, что сохраняет уважительные отношения и продолжает совместно воспитывать детей. Спасибо, что были с нами. Подпишитесь на «Один день», чтобы не пропустить главное.